бета-каротиноиды, это провитамины витамина А, синтетические формы и биологические формы. Вот здесь это далеко не одно и то же. То есть витамин С, аскорбиновая кислота, та, которая в аптеке, и витамин С, это уже не витамин, скажем, аскорбиновая кислота, которая витамин С, которая присутствует в виде биологической формы, это разные формы. Что, что это значит? Аскорбиновая кислота, биологическая форма, Предполагает несколько пять вариантов форм, различных форм, структурных. Что это значит? Не вдаваясь особенно в химию. В нашем организме очень вязано пространственное соотношение. Вы понимаете, две руки одинаковые правая и левая, да? но одна правая, вторая левая. Вот так же бывают молекулы называется правый замер и левый замер. Когда эти молекулы взаимодействуют между собой, то очень важно, две правые руки очень тяжело. Должен быть один правый замер, один должен быть левый замер. Заменить синтетическую форму природной формой, чаще всего это не всегда возможно. Мало того, эффекты синтетических препаратов и эффекты биологических препаратов могут быть самые различные. Ну, второй пример. Вот мы говорим, бета-каротины, предшественник витамина А, да? очень хороший пример. Бета-каротиноидов в природе существует до 600 различных форм. А в аптеке один. Один бета-каротин. Ну в природе 600. У человека в нашем организме 20 различных форм бета-каротиноидов, которые нужны для нашего метаболизма. Мы получаем только одну форму. Мало того, витамин С и витамин Е, то что мы называем, да, токоферол витамин Е, они должны работать вместе, ну, скажем, на уровне клеточной мембраны. Мы все знаем, что очень часто проблемы в организме начинаются с разрушения клеточной мембраны. То есть мембрана страдает от свободных радикалов, сейчас все об этом говорят окислительный стресс. И вот витамин С, витамин А и витамин Е защищают клеточную мембрану. Но работают они в синергизме. Это называется взаимный синергизм. Если этот взаимный синергизм нарушается, то витамин С может быть не антиоксидантом, а может быть прооксидантом. То есть имеет абсолютно противоположные действия. Он может не защищать клеточную мембрану, а наоборот ее разрушать. Поэтому синтетические препараты должны поступать обязательно в комплексе, учитывая их биологический механизм действия. И эти вещи, в общем, надо всегда учитывать особенно если мы прибегаем к синтетическим препаратам. И очень часто бывает, что заболев мы бежим в аптеку, покупаем витамин С. Да? Мы всем знаем, что витамин С при простудах это всегда хорошо. Сам витамин С без его коррекции с витамином А и Е, он может вызывать обратный эффект, он может вызывать деструктивные процессы в нашем организме. То есть здесь все не очень просто. Досить неоднозначную ей ситуация с добрознаемым нам витамином Е. Вот на аптечном препарате витамина Е, не на Айвите, просто на Айвите, написано, вот коробку я не взяла, там написано ДЛ токоферол ацетат, витамин е, ДЕ, е. ДЛ токоферол ацетат. Что это значит? Это значит, что токоферол то есть витамин Е в этом препарате присутствует в двух формах, в Л и Д форме. А в организме в нашем только Д форма. Л-форма вообще синтетическая, она не присутствует в нашем организме. Ну, часто говорят, что эта форма, она никак не влияет. А почему есть Д и l форма в лекарственном препарате? Да потому что, когда синтезируют этот препарат, это уже технология производства препарата, очень сложно разделить Д и l форму Можно, то препарат будет такой дорогой, что, наверное, тогда он будет и недоступен. Mm -hmm. Поэтому Д и l форма в препарате присутствуют одновременно. И, употребляя синтетический препарат, мы употребляем эти две формы встраиваются в клеточную мембрану D и L форма. Но если природная D форма защищает мембрану от деструкции, то L форма, к сожалению, обладает противоположным эффектом. Даже так. Она D форма улучшает структуру мембраны, а L форма наоборот разрыхляет мембрану, изменяет ее соотношение. Поэтому как нивелировать этот эффект? Нивелировать этот эффект, конечно, можно в комплексе с витаминами. Поэтому я еще раз повторяю, если мы прибегаем к лекарственным формам витаминов, надо быть очень аккуратным, надо очень много знать и лучше, конечно. Обратіться за рекомендацією спеціалісту, в якому соотношенні і які лікарственної форми препаратів лучше використовувати. до цього. Додамо те, що як уже зазначалося, вітаміни мають надходити в організм із кожним прийомом їжі, а профілактичні полі вітаміни зазвичай являють собою добову дозу усіх вітамінів, яка вживається один раз на день, або ж у деяких випадках двічі на день. Таким чином, це також неприродно для нашого організму. Заплутали ви нас остаточно. Напевне, так, шановні глядачі, ви наразі гадаєте, дозвольте не погодитися. Насправді все доволі просто. По-перше, ми закликаємо вас не вживати безконтрольно аптечні вітаміни, аби не завдавати своєму здоров'ю ще більшої шкоди. По-друге, пропонуємо вам замислитися над власним режимом харчування. Для цього зовсім не обов'язково сидіти з калькулятором і рахувати калорії та добові дози вітамінів. Достатньо просто запам'ятати певні базові правила, взяти їх на озброєння та звикнути до них. І тоді гіповітамінозів ви уникнете у принципі і сезонних, і будь-яких. Всемирная организация здравоохранения для того, чтобы рассчитать рациональный э, рацион и э, соотношение различных компонентов пищи, разработала такую рекомендацию, которая выражена вот в такой образной форме, которая называется пирамида питания. Так вот в этой пирамиде питания, если вся пища, которую мы употребляем в течение суток, условно говоря, разделена будет на 15 частей, то 6 частей составляют злаковые продукты из злаков. Причем каких злаков? Злаков грубого помола. Из этих шести частей, как минимум четыре части, должна быть мука грубого помола, крупы неочищенные, как то гречка неочищенная. Да? И только четвертая часть, это может быть очищенных продуктов. Шесть частей. Следующая пирамида. Следующий этаж пирамиды составляет овощи и фрукты. Овощи и фрукты пять частей. Причем, если злаковые их регулярность поступления, ну, скажем, не столь лимитирующая, то вот для овощей и фруктов, как источников основных водорастворимых витаминов, желательно, чтобы они поступали в организм в течение дня регулярно, то есть на завтрак, на обед и ужин. Должно быть разделено эти пять частей на приемы пищи. Следующий этаж ⁇ это источники основных белков. Это мясо, рыба, молочные продукты. Их должно быть три части. Это основные строительные материалы, из которых собственно, строится структура нашего организма. И только самый верхний этаж пирамиды составляет мука высшего помола и продукты из нее, как булочки, пирожное, печенье, чем мы обычно перекусываем, берем с собой в суете наших дней на завтраки, а также жир, масло. Ну, не кажется ли вам, что обычное питание чаще всего эта пирамида перевернута наоборот? це, навірно, і відповідь на причину гіповітамінозу. Беручи до уваги оптимальну модель харчування, ми бачимо, що м'ясо, яким дехто з нас готовий снідати, обідати та вечеряти, знаходиться далеко не на першому місці з точки зору важливості для організму. Це тим більш важливо з огляду на те, що наразі триває великий піст. Чого гріха таїти, дехто з нас приймає його як сувору дієту і не наважується поститися, оскільки боїться нашкодити здоров'ю. Але ж тепер очевидно, що повноцінному вітамінному харчуванню Великий піст не заважає. Варто лише не нехтувати з лаковими та пам'ятати про фрукти, овочі. І, до речі, зовсім не варто витрачати великі гроші і купувати заморську екзотику. Багато користі вона вам напевне не принесе. Чим коротшою є відстань від постачальника до магазину, тим краще. Адже фрукти з далекого зарубіжжя надходять до нас оброблені спеціальним хімічним розчином для того, аби продукт не зіпсувався під час транспортування. Зокрема, імпортні яблука лікарі радять очищувати від шкірки. А отже, в такий спосіб, ми водночас позбавляємось і вітамінів. Тож у даному випадку гасло про захист вітчизняного виробника є актуальним як ніколи. Або якщо не вітчизняного, то принаймні з ближнього зарубіжжя. І, продовжуючи тему магазинних продуктів, до вашої уваги ще один важливий нюанс, який допоможе вам харчуватися з більшою користю. Для нашої повсякденної життя, ну не ж кожен день до доктора, Єдиним історією жиросварих вітамінів є масла. масло. Любое растительное масло содержит витамин и витамин, жирорастворимые витамины. Вот источником витамина Е ну, у нас наиболее распространено какое подсолнечное масло. Но здесь есть тоже есть нюанс. Подсолнечное масло, которое стоит на витринах наших магазинов, написано «рафинированное». Оно хорошо для жарки, но оно практически рафинировано, очищено. То есть это уже форма, которая содержит мало биологически активного витамина. Значит, лучше какое, какое масло? Не рафинир, А здесь опять подводный камень. Дело в том, что не рафинированные масла, они содержат биологически активные молекулы, которые очень легко окисляются под действием солнечного света. А это значит, масло нерафинированное, которое стоит на в витрине магазина содержится в прозрачной бутылке под действием солнечных лучей в нем образуется такое количество перекисей, что мы употребляем уже не витамин, который нужен для того, чтобы укреплять клеточную мембрану, а мы получаем ну, вот такой микс бульон, который способствует разрушению наших клеточных мембран. Что же делать? Выход он всегда есть. Ну, конечно, лучший вариант, если бы я сказала, если бы это было возможно, выращивать фрукты и овощи на своей грядке, питаться только натуральными чистыми продуктами. Но мы понимаем, что наши реалии это не позволяют делать. Выход, он всегда есть. Выход, он всегда определяется в знаниях. То есть, когда мы приходим в магазин и смотрим на полку, и мы выбираем продукты, мы должны выбирать не по этикетке, мы должны выбирать прежде всего, вернее, читая эту этикетку, не по внешним признакам этикетки, а читая эту этикетку. То есть все масла, которые мы покупаем, одни масла для жарки, они будут рафинированы. Для салатов должны быть только нерафинированные. Но если мы выбираем нерафинированные, они должны быть свежие. Это значит, мы смотрим на дату. Это должна быть холодная рафинация. И мало того, эти масла должны быть в темной таре упакованы для того, чтобы защищены быть от ультрафиолетового света. Вот такой, казалось бы, маленький такой нюанс, Ну, этот нюанс позволяет, в обеспечить свой организм організм вот такими необхідними э, вітамінами, которые нужны для от, от свободных радикалов. І, звичайно ж, не забувайте про вітаміні і тонізуючі напої, відвари шипшини, чорної смородини, малини, липового цвіту, м'яти, меліси, цикорію тощо. Вони є набагато кориснішими за магазинні соки. Шепшину взагалі вважають символом здоров'я, адже в її плодах містяться активні речовини, які без перебільшення складають половину таблиці Менделеєва. Окрім аскорбінової кислоти, це вітаміни групи В, Е, К, каротин, нікотинова кислота, також железо та різні мікроелементи. Спеціалісти радять перед заварюванням плоди шипшини подрібнити, тому що корисні речовини містяться у тому числі і у насінні. Дуже корисними та споживними є також сухофрукти та компоти з них. Потужним джерелом вітаміну С є улюблена багатьма звичайнісінька квашена капуста. Крім того, чимала доза цього вітаміну міститься в мочених яблуках і в зеленій цибулі. До речі, остання є багатою не тільки на вітамін С, а також на залізу та фолієву кислоту. І що важливо, ви можете створити цю скарбницю вітамінів просто на власні. Кому підвіконні і корисно, і жодних витрат, а крім того, неабиякий елемент кухонного декору. Радує око соковитим зеленим кольором і зайвий раз нагадує навколо весна панове. Вітамінізуйтеся та відкривайтеся на зустріч приємному та корисному. Зокрема, це стосується і наших програм, адже ми прагнемо кожного разу надавати вам максимум цікавої та корисної інформації. Залишайтеся з нами і до зустрічі рівно за тиждень.